Глава 9. Сдвиг вниз. Дон Хуан и Хенаро отправились в путешествие по Северной Мексике. Такое путешествие они ежегодно предпринимали для того, чтобы собрать лекарственные растения в Сонорской пустыне. Один из видящих команды Нагваля, Висенте Медрано, специалист по растениям, готовил из них лекарства. Я присоединился к Дону Хуану и Хенаро в Соноре уже в самом конце путешествия, как раз вовремя для того, чтобы отвезти их домой на юг. За день до того, как мы отправились в путь, Дон Хуан неожиданно продолжил рассказ об овладении осознанием. Мы как раз отдыхали в тени высоких кустов в предгорьях. Был вечер. Уже почти совсем стемнело. У каждого из нас было по холщовому мешку, заполненному растениями. Едва мы положили мешки, как Хенаро тут же улегся на землю и заснул, положив под голову сложенную куртку. Дон Хуан говорил тихо, как бы боясь разбудить Хенаро. Он сообщил мне, что уже рассказал о большинстве истин, касающихся осознания, и что осталась только одна, о которой мы не говорили. Дон Хуан заверил меня, что эта последняя истина была самым выдающимся открытием древних видящих, хотя сами они об этом так и не узнали. Прошли века, прежде чем новые видящие установили, насколько огромно ее значение. «Итак, человек имеет точку сборки», — продолжил Дон Хуан. «И эта точка сборки определенным образом выстраивает эманации, подлежащие восприятию. Об этом мы с тобой говорили. Шла речь также и о том, что точка эта сдвигается из своего фиксированного положения. А теперь последняя истина. Преодолевая в своем перемещении определенный предел, точка сборки способна собирать миры, совершенно отличные от того, который нам известен. Все так же шепотом он сказал, что определенные местности не только способствуют подобного рода случайным перемещением точки сборки, но также и определяют направление сдвига. Сонорская пустыня, к примеру, помогает точке сборки сдвигаться вниз от ее исходного положения в позицию зверя. Поэтому, продолжал он, в Соноре так много настоящих магов, и в особенности магов-женщин. С одной, Ла Каталиной, ты уже знаком. Когда-то я втянул вас с ней в поединок. Я хотел заставить твою точку сборки сдвинуться, и Ла Каталина своими магическими штучками вышибла ее из нормального положения. И Дон Хуан объяснил, что вся та жуть, которую я пережил, сражаясь с Ла Каталиной, была предварительно ими двумя спланирована. «Как ты смотришь на то, чтобы пригласить ее сюда?» — громко спросил Хенаро и сел. Неожиданность вопроса и тон его голоса мгновенно привели меня в ужас. Дон Хуан рассмеялся, взял меня за руки и слегка встряхнул. Он сказал, что причин для беспокойства нет. Ла Каталина приходится нам чем-то вроде двоюродной сестры или тетушки, ибо является частью нашего мира, хотя и не вполне следует в русле нашего поиска. У нее гораздо больше общего с древними видящими. Хенаро улыбнулся и подмигнул мне. «Я, конечно, понимаю, она тебя здорово возбуждает. Она сама мне призналась, с каждым вашим столкновением ты все сильнее ее пугался и все больше хотел». Дон Хуан и Хенаро хохотали почти до истерики. Я вынужден был признать, что каким-то образом Ла Каталина, действительно всегда производя на меня пугающее впечатление, тем не менее привлекала меня как женщина. Наибольшее же впечатление на меня производила та потрясающая энергия, которая буквально сочилась сквозь все поры ее кожи. «Да», — заметил Дон Хуан, — «она накопила такое количество энергии, что способна сдвигать твою точку сборки в глубины левой стороны, даже когда ты не находишься в состоянии повышенного осознания». Дон Хуан сказал, что Ла Каталина связана с ними очень тесно, поскольку принадлежала команде Нагваля Хулиана. Он объяснил, что обычно Нагваль и все члены его команды покидают мир одновременно.
Однако в некоторых случаях они делают это постепенно, небольшими группами. Именно так обстояло дело с командой Нагваля Хулиана. Несмотря на то, что сам он покинул мир почти 40 лет назад, Ла Каталина все еще была здесь. Дон Хуан и раньше рассказывал мне о команде Нагваля Хулиана. Теперь он еще раз напомнил, что она состояла из 3 ничем не примечательных мужчин и 8 великолепных женщин. Дон Хуан всегда считал, что такая несообразность была причиной того, что членам команды Нагваля Хулиана приходилось покидать мир по очереди. Ла Каталина была прикреплена к одной из великолепных женщин-видящих из команды Нагваля Хулиана, и от нее научилась необычайным способом сдвигать точку сборки в нижележащую область. Та видящая должна была покинуть мир одной из последних. Она прожила исключительно долгую жизнь, а поскольку и она, и Ла Каталина были родом из Соноры, то и в ее пожилые годы обе они возвратились в пустыню и жили там вместе, до тех пор, пока видящая не покинула мир. За те годы, которые они провели вместе, Ла Каталина стала ее самой преданной помощницей и ученицей. Ученицей, которая жаждала освоить весьма экстравагантные методы смещения точки сборки, известные древним видящим. Я спросил у Дона Хуана, в значительной ли степени знания Ла Каталины отличаются от его собственных. «Мы в точности одинаковы», — ответил он. «Она несколько больше похожа на Сильвио Мануэля или Хинаро. По сути, она их женский вариант. Но, разумеется, будучи женщиной, она неизмеримо более агрессивна и опасна, чем они оба». Хинаро подтвердил это кивком головы. «Неизмеримо более», — произнес он и снова подмигнул. «Она связана с твоей командой?» — спросил я у Дона Хуана. «Я же сказал, она приходится нам как бы двоюродной сестрой или теткой», — ответил он. «Я имею в виду то, что она относится к более старшему поколению видящих, хотя по годам она и моложе нас всех. Ла Каталина последняя из той группы, и с нами она контактирует довольно редко. В общем-то, мы ей не очень нравимся, мы слишком жесткие для нее. Она привыкла к обращению Нагваля Хулиана, и поиску свободы она предпочитает фантастические приключения в неизвестном». «А какая разница?» — поинтересовался я. «А вот в этом нам и предстоит не спеша и тщательно разобраться в ходе последней части моего рассказа об истинах, касающихся осознания», — ответил Дон Хуан. «Сейчас тебе важно знать одно. В левосторонней части своего осознания ты ревностно хранишь странные тайны. В этом вы с Ла Каталиной похожи друг на друга. Я снова заявил, что дело не в том, что мне нравится сама Ла Каталина, а скорее в том, что меня восхищает ее огромная сила». Дон Хуан и Хинаро расхохотались и потрепали меня по плечам, словно они знали что-то, о чем я не догадывался. «Зато ты ей нравишься, потому что она знает, на кого ты похож», — сказал Хинаро и причмокнул губами. Она очень хорошо знала Нагваля Хулиана. Оба они бросили на меня долгий взгляд, отчего я почувствовал раздражение. «На что ты намекаешь?» — резко спросил я у Хинаро. Он ухмыльнулся и смешно повел бровями вверх-вниз. Он промолчал. Молчание прервал Дон Хуан. «Есть некоторые странные моменты, в которых вы с Нагвалем Хулианом очень похожи. Хинаро пытается вычислить, отдаешь ли ты себе в этом отчет. Я спросил у них, каким это интересным образом я могу отдавать себе отчет в чем-то настолько неопределенном. А вот Ла Каталина считает, что можешь и отдаешь», — заявил Хинаро. «Она утверждает это, потому что знала Нагваля Хулиана лучше, чем любой из нас». Я заметил, что мне не верится в то, что она знала Нагваля Хулиана, поскольку он ушел из мира почти 40 лет назад. «Но и Ла Каталина не вчера родилась», — сказал Хинаро. «Она просто выглядит молодо, но это часть ее знания. Ты видел ее только тогда, когда она выглядит молодой. Если бы ты встретил ее в образе старухи, ты бы испугался до умопомрачения. То, что делает Ла Каталина, может быть объяснено с точки зрения владения 3 искусствами», — вмешался Дон Хуан. «Искусством осознания,
искусством сталкинга и искусством намерения. Но сегодня мы рассмотрим то, что она делает только в свете последней истины об осознании, которая гласит: сдвинувшись с исходного места, точка сборки может собирать миры, отличные от нашего. Дон Хуан знаком велел мне встать. Поднялся на ноги и Хинаро. Я автоматически схватил мешок с растениями. Хинаро с улыбкой остановил меня как раз перед тем, как я забросил мешок на плечо. «Оставь мешок в покое. Нам предстоит прогуляться на холм и встретиться с Ла Каталиной». «А где она?» «Там, наверху», — сказал Хинаро, указывая на вершину невысокого холма. «Если ты сведешь глаза и будешь смотреть туда внимательно, ты увидишь ее. Очень темное пятно на фоне зеленой растительности». Я напряг зрение, пытаясь высмотреть пятно, но ничего не заметил. «Слушай, а почему бы тебе и правда туда не сходить?» — предложил Дон Хуан. У меня закружилась голова и немного затошнило. Движением руки Дон Хуан предложил мне отправиться наверх, но я не отваживался сдвинуться с места. В конце концов, Хинаро взял меня под руку, и вдвоем с ним мы начали взбираться на холм. Когда мы добрались до вершины, я обнаружил, что Дон Хуан идет вслед за нами. Все мы достигли вершины одновременно. Дон Хуан очень спокойно подошел к Хинаро. Он спросил, помнит ли тот, как Нагваль Хулиан много раз был готов задушить их насмерть за то, что они шли на поводу у своего страха. Хинаро повернулся ко мне и сообщил, что Нагваль Хулиан был безжалостным учителем. Он и его учитель Нагваль Элиас, который тогда еще находился в этом мире, имели обыкновение сдвигать точку сборки ученика за критическую черту, предоставляя его затем самому себе. «Я как-то уже говорил тебе, Нагваль Хулиан рекомендовал нам не растрачивать сексуальную энергию», — продолжал Хинаро. Он имел в виду то, что энергия необходима для смещения точки сборки. Если у человека ее нет, то удар Нагваля — это не удар свободы, а удар смерти. «При недостатке энергии, — сказал Дон Хуан, — разрушается сила настройки. Не обладая достаточной энергией, невозможно выдержать давление эманаций, выстроенных в порядке, который никогда не используется в обычных обстоятельствах». Хинаро сказал, что в том, как учил Нагваль Хулиан, всегда присутствовало вдохновение. Каждый раз он находил способ совместить обучение с развлечением для себя. Одним из его любимых приемов был неожиданный удар Нагваля. Застав кого-либо из учеников врасплох в нормальном состоянии осознания, он сдвигал его точку сборки. Одного-двух раз обычно оказывалось достаточно. После этого, если Нагвалю Хулиану требовалась вся полнота внимания ученика, ему нужно было лишь пригрозить неожиданным ударом Нагваля. «Да, Нагваль Хулиан был человеком воистину незабвенным», — сказал Дон Хуан. «У него был дар обращения с людьми. Он мог выкинуть какую-нибудь шуточку, и в его исполнении она выглядела просто великолепно. Если бы так поступил кто-то другой, это было бы грубо и бессердечно. А вот Нагваль Элиас таким даром не обладал, зато он был воистину великим учителем. Нагваль Элиас был очень похож на Нагваля Хуана Матуса, вставил Хинаро. Они прекрасно находили общий язык, и Нагваль Элиас научил его всему, ни разу не повысив голоса и не сыграв ни одной злой шутки. Нагваль Хулиан был совсем другим, продолжал Хинаро, подружески меня толкнув. Я бы сказал, что в левосторонней части своего осознания он ревностно хранил странные тайны, совсем как ты. «Ты согласен?» — спросил он, обращаясь к Дону Хуану. Тот не ответил, но утвердительно покачал головой. Казалось, он старается сдержать смех. «Он был игрив от природы», — произнес Дон Хуан, и оба они расхохотались. Они явно намекали на что-то. Я почувствовал угрозу. Как ни в чем не бывало, Дон Хуан сообщил мне, что они намекают на весьма эксцентричные магические приемы, которые освоил Нагваль Хулиан за свою жизнь. А Хинаро добавил, что кроме Нагваля Элиаса у Нагваля Хулиана был еще один совершенно уникальный учитель.
Учитель, который любил его безмерно и обучил неизвестным и архисложным способом сдвига точки сборки. В результате поведение Нагваля Хулиана было всегда исключительно эксцентричным. Я спросил, что это был за учитель Дон Хуан. Дон Хуан и Хенаро переглянулись и по-детски захихикали. «Вопрос серьезный», — ответил Дон Хуан. «Я могу сказать лишь одно. Это был учитель, изменивший направление нашей линии. Он обучил нас множеству вещей, хороших и плохих. Но наихудшим из всего, чему он нас научил, были практики древних видящих. И некоторые из нас на этом попались, в том числе Нагваль Хулиан и Ла Каталина. И мы можем лишь надеяться, что ты не последуешь за ними». Я немедленно принялся возражать. Дон Хуан меня перебил, сказав, что я сам не знаю, против чего возражаю. Пока Дон Хуан говорил, я ужасно разозлился и на него, и на Хенаро. Ни с того ни с сего я пришел в бешенство и принялся, что было мочи, на них орать. Несообразность моей собственной реакции испугала меня. Будто бы я был вовсе не я. Я замолчал и с мольбой о помощи во взгляде посмотрел на них. Хенаро стоял, положив руки Дону Хуану на плечи, словно нуждаясь в поддержке. Оба они сотрясались в приступе совершенно неуправляемого хохота. Я вдруг пришел в состояние такой подавленности, что почти расплакался. Дон Хуан приблизился ко мне и, как бы подбадривая меня, положил руку на мое плечо. Он сказал, что Сонорская пустыня, по причинам для него непостижимым, способствует проявлению воинственности в человеке, да и в любом другом существе. «Люди скажут, что причиной тому является излишняя сухость здешнего воздуха», — продолжал он, — «или излишняя жара. Видящий сказал бы, что здесь имеет место специфическое слияние эманаций орла, способствующее, как я уже говорил, сдвигу точки сборки вниз. Но, как бы там ни было, воин приходит в мир для того, чтобы учиться, и в результате тренировки стать отрешенным наблюдателем, постичь тайну нашего бытия и насладиться торжеством знания нашей истинной природы. В этом высшая цель новых видящих. И не каждому из воинов дано ее постичь. Мы считаем, что Нагваль Хулиан до нее не добрался. Он попал в ловушку, и Ла Каталина тоже. Затем Дон Хуан сказал, что несравненным Нагвалем способен стать лишь тот, кто любит свободу и обладает величайшей отрешенностью. Путь воина является собой противоположность образу жизни современного человека, и в этом главная опасность этого пути. Современный человек покинул пределы неизвестного и таинственного, утвердившись в функциональном. Повернувшись спиной к миру предчувствия и торжества достижения, он с головой погрузился в мир тоскливой повседневности. «Шанс вернуться в мир тайны, — продолжал Дон Хуан, — иногда становится слишком тяжелым испытанием для воина, и воин не выдерживает. Я бы сказал так, он попадает в ловушку захватывающих приключений в неизвестном и забывает о поиске свободы. Забывает о том, что должен быть отрешенным наблюдателем. Воин тонет в неизвестном. Воин становится жертвой любви к неизвестному. И вы полагаете, что я принадлежу к числу таких воинов, Дон Хуан? Мы не полагаем, мы знаем наверняка, ответил Хенаро. И Ла Каталина знает об этом лучше, чем кто-либо другой. Откуда, интересно, она может об этом знать? Настаивал я. Да просто она такая же, как ты, ответил Хенаро, смешно выговаривая слова. Я уже совсем было вступил в жаркий спор, когда Дон Хуан перебил меня. Ты совершенно напрасно так напрягаешься. Ты таков, каков ты есть. Кому-то сражаться за свободу легче, кому-то тяжелее, и ты принадлежишь ко второй категории. Чтобы стать отрешенным наблюдателем, необходимо прежде всего понять вот что. Каким бы ни был наблюдаемый нами мир, и чем бы мы сами в нем ни являлись, все это лишь результат фиксации в определенном месте сдвинутой туда точки сборки. Новые видящие говорят:
Когда нас учат разговаривать с самими собой, нас учат становиться скучными, чтобы зафиксировать точку сборки в каком-то одном месте. Хинаро хлопнул в ладоши, издал пронзительный свист, имитируя свисток футбольного тренера, и завопил. «Так, смещаем точку сборки. Ну-ну, давай, смещай!» Мы все еще смеялись, когда кусты справа от меня вдруг зашевелились. Дон Хуан и Хинаро немедленно сели на землю, подогнув под себя левую ногу. Согнутую в колене правую, каждый из них поставил перед собой наподобие щита. Знаком Дон Хуан приказал мне сделать то же самое. Приподняв брови, он изобразил на лице смирение. «У магов свои причуды», — шепотом сказал он. «При сдвиге точки сборки вниз зрение мага ухудшается, и если он заметит тебя стоящим, он непременно нападет». Однажды Нагваль-Хулян 2 дня продержал меня в позе воина, тоже шепотом сообщил Хинаро. Мне даже мочиться пришлось, не вставая. «И еще какать», — добавил Дон Хуан. «Точно», — подтвердил Хинаро, а затем, как бы вспомнив что-то, шепотом поинтересовался. «Надеюсь, ты сегодня уже какал? Потому что если у тебя в кишках что-то есть, ты наложишь штаны, как только покажется Ла Каталина. И если, конечно, я не научу тебя, как их снимать. Чтобы покакать в позе воина, тебе придется снять штаны». И он принялся показывать мне, как снимают брюки в этой позе. Он подошел к этому процессу с исключительной серьезностью и ответственностью. Все мое внимание было полностью сосредоточено на его движениях. И только сняв штаны, я обнаружил, что Дон Хуан буквально захлебывается от хохота. Я понял, что Хинаро в очередной раз надо мной подшутил, и собрался было подняться на ноги и надеть штаны, однако Дон Хуан остановил меня. Он так хохотал, что едва мог говорить. Он сказал, что в шутке Хинаро только доля шутки, и что Ла Каталина действительно находится за кустами. Меня проняло. Несмотря на смех, в его тоне звучала настойчивость. Я застыл на месте. А мгновение спустя я уже совершенно забыл о штанах. В такую панику меня вогнал раздавшийся в кустах шорох. Я взглянул на Хинаро. Он уже снова был в штанах. Пожав плечами, Хинаро прошептал. «Прости, я не успел показать тебе, как надевать их, не вставая». У меня не было времени ни на то, чтобы разозлиться на них, ни на то, чтобы присоединиться к их веселью. Потому что неожиданно кусты раздвинулись, прямо передо мной, и из них вышло нечто чудовищное. Даже страх мой прошел, до того диковинным было это создание. Я не боялся, я был просто очарован. То, что я видел перед собой, было чем угодно, но только не человеческим существом. Оно даже отдаленно не напоминало человека. Это было больше похоже на рептилию, или на громоздкое, гротескное насекомое, или на мохнатую до предела омерзительной наружности птицу. Ее темное тело было покрыто грубой рыжеватой шерстью. Я не видел ног, только огромную уродливую голову. Вместо ноздрей по бокам плоского носа зияли 2 большущие дыры. У этой твари было что-то наподобие зубчатого клюва. И глаза, настолько же прекрасные, насколько гротескной была вся эта штука. Глаза были подобны 2 гипнотическим озерам непостижимой чистоты. В них светилось знание. Эти глаза не были человеческими, равно как и птичьими. Я вообще никогда не видел таких глаз. Шевеля кустами, чудовище прошло слева от меня. Когда я, следя за его движением, повернул голову, то заметил, что Дон Хуан и Хинаро очарованы его присутствием в той же степени, что и я. Мне пришло в голову, что они, видимо, тоже никогда не видели ничего подобного. В следующее мгновение создание полностью исчезло из виду. Но спустя миг послышалось рычание, и его очертания снова замаячили перед нами. Я был очарован и в то же время обеспокоен тем, что ни капельки не боюсь этого чудища. Было такое ощущение, что в панику перед этим впадал вовсе не я, а кто-то совсем другой. В этот момент я почувствовал, что начинаю вставать. Ноги распрямились против моей воли, и я обнаружил, что стою,
повернувшись к чудовищу лицом. Я смутно ощущал, что снимаю куртку, рубашку, ботинки. Я разделся догола. Мышцы ног сократились с огромной силой. С непостижимой ловкостью я подпрыгнул, и в следующее мгновение мы с чудовищем уже неслись к массе растительности, невыразимо зеленого цвета, маячившей в отдалении. Сначала чудовище неслось впереди меня, извиваясь наподобие змеи. Но затем мне удалось его догнать. Когда мы поравнялись, я вдруг осознал нечто, что уже было мне известно. На самом деле чудище было Ла Каталиной. Вдруг рядом со мной оказалась Ла Каталина в человеческом облике. Мы скользили без малейшего усилия. Мы словно застыли неподвижно в позах стремительного движения, а пейзаж несся назад, создавая впечатление огромного ускорения. Движение наше прекратилось так же внезапно, как началось. Мы были одни в совершенно ином мире. Там не было ни одной узнаваемой черты. Интенсивное сияние и жар шли от того, что казалось землей. Землей, покрытой гигантскими камнями. По крайней мере, это было похоже на камни. Они имели цвет песчаника, но были невесомые. Они напоминали куски губки. Я мог расшвыривать их, лишь слегка к ним прикасаясь. Я настолько увлекся своей силой, что забыл обо всем остальном. Каким-то образом я определил, что куски этого вроде бы невесомого материала на самом деле мне сопротивляются, и то, что мне удавалось с легкостью их расшвыривать, было следствием моей немыслимой силы. Я попытался хватать их руками и понял, что тело мое изменилось. Ла Каталина смотрела на меня. Она снова была гротескным созданием. Таким же созданием был и я сам. Я не видел себя, но знал наверняка, что мы абсолютно одинаковы. Меня охватила неописуемая радость, бывшая как бы силой, пришедшей извне. Мы с Ла Каталиной скакали, кружились и играли до тех пор, пока у меня не осталось ни мыслей, ни чувств, никаких бы то ни было следов человеческого самосознания. Но в то же время я определенно осознавал. Мое самосознание было неким смутным знанием, порождавшим уверенность в себе, безграничной верой, физической уверенностью в собственном существовании, причем не в смысле человеческого личностного самоощущения, но в смысле присутствия бывшего всем сущим. Затем как-то разом все вновь пришло в человеческий фокус. Ла Каталина держала меня за руку. Мы шли по пустыне среди сухих кустарников. Я немедленно ощутил болезненные прикосновения острых камней и комков глины к ступням моих босых ног. Мы пришли на свободное от растительности место. Там были Дон Хуан и Хенаро. Я сел на землю и оделся. Мой опыт с Ла Каталиной несколько задержал наше возвращение в Южную Мексику. Каким-то неописуемым образом он выбил меня из колеи. Находясь в нормальном состоянии осознания, я как бы растворялся. Я словно потерял точку отсчета. Я совсем пал духом и даже пожаловался Дону Хуану на то, что мне не хочется больше жить. Мы сидели под рамадой дома Дона Хуана. Машина моя была нагружена мешками, и мы были готовы отправиться в путь, но чувство отчаяния овладело мной. Я заплакал. Дон Хуан и Хенаро хохотали до слез. Чем больше было мое отчаяние, тем сильнее они веселились. Наконец, Дон Хуан сдвинул меня в состояние повышенного осознания и объяснил, что их смех вовсе не был выражением злорадства с их стороны или проявлением какого-то странного чувства юмора. Они смеялись от переполнявшей их радости за меня, потому что видели, что мне удалось продвинуться далеко вперед по пути знания. «Я скажу тебе, что говорил нам Нагваль Хулиан, когда мы добирались до того места, где ты находишься сейчас», — сказал Дон Хуан. «И ты поймешь, что ты не один. То, что происходит с тобой, случается с каждым, кто накопил достаточно энергии и смог заглянуть в неизвестное». Нагваль Хулиан говорил им, что они изгнаны из дома, в котором провели всю свою жизнь.
Результатом накопления энергии явилось разрушение гнезда, такого уютного, но сковывающего и скучного в мире обычной жизни. И подавленность их, по словам Нагваля Хулиана, была не печалью потерявших старый дом, но печалью обреченных на поиски нового. «Новый дом, — продолжал Дон Хуан, — не столь уютен, однако в нем гораздо больше простора. Ты заметил, что изгнан, и осознание это обрело форму глубокой подавленности, потери желания жить. То же самое было и с нами. Поэтому, когда ты сказал, что не хочешь жить, мы не могли удержаться от смеха. «Что же будет со мной дальше?» — спросил я. «Как говорят в народе, тебе следует сменить седло», — ответил Дон Хуан. Оба они снова впали в эйфорию. Почему-то они истерически смеялись после каждого из своих замечаний. «Все очень просто», — сказал Дон Хуан. «Вследствие изменения уровня твоей энергии, твоя точка сборки окажется на новом месте. А диалог воинов, который ты каждый раз с нами ведешь, зафиксирует и укрепит новую позицию». Придав своему лицу выражение предельной серьезности, Хинаро раскатистым голосом спросил: «Ходил ли ты сегодня по большой нужде?» Он кивнул головой, как бы понукая меня ответить. «Да или нет?» — не унимался он. «Давай-ка займемся этим, а заодно и поговорим, как воин с воином». Когда они отсмеялись, Хинаро сказал, что мне следует знать об одном недостатке нового состояния. Дело в том, что время от времени точка сборки возвращается в исходное положение. Он рассказал, что в его случае нормальное положение точки сборки заставляло его воспринимать всех людей в угрожающем и часто даже ужасающем свете. К своему большому удивлению, в один прекрасный день он обнаружил, что изменился. Он был гораздо бесстрашнее, чем раньше, и вполне успешно справлялся с ситуациями, которые прежде повергли бы его в хаос и страх. «Я обнаружил, что занимаюсь любовью», — продолжал Хинаро, подмигнув мне. «А ведь обычно я до смерти боялся женщин. И тут в один прекрасный день я вдруг обнаруживаю себя в постели исключительно яростной женщины. Это было настолько на меня не похоже, что, когда я понял, что происходит, со мной чуть не сделался сердечный приступ. Удар вернул мою точку сборки в ее убогое исходное положение, и мне пришлось бежать из того дома. Дрожал я при этом, как перепуганный кролик. Так что следи внимательно, чтобы твоя точка сборки не съехала обратно», — добавил Дон Хинаро, и они оба снова расхохотались. Потом Дон Хуан объяснил. Позиция точки сборки на человеческом коконе сохраняется за счет внутреннего диалога. Поэтому позиция в лучшем случае не слишком прочная. Теперь понятно, почему многие мужчины и женщины так легко сходят с ума, в особенности те, чей внутренний диалог постоянно вертится вокруг одних и тех же вещей, в результате чего он тосклив и не обладает глубиной. Новые видящие говорят, что наибольшей гибкостью и устойчивостью обладают те человеческие существа, чей внутренний диалог более текуч и разнообразен. Позиция точки сборки воина неизмеримо более прочна, поскольку, начав сдвигаться в коконе, точка сборки создает в светимости углубление, в котором с этого момента и пребывает. Именно по этой причине нельзя сказать, что воин теряет рассудок. Если он что-то и теряет, то только свое углубление. Последнее утверждение показалось Дону Хуану и Хинаро настолько веселым, что они хохотали до упаду. Я попросил Дона Хуана объяснить, что происходило во время моего опыта с Ла Каталиной. И они буквально взвыли от хохота. Наконец Дон Хуан сказал: «Женщины определенно эксцентричнее мужчин. Между ног у них есть одно дополнительное отверстие, поэтому они часто подвергаются воздействию странных и очень мощных сил, которые сквозь это отверстие ими овладевают. Лично я только так могу понять их причуды». Он замолчал. Немного выждав, я спросил, что он имеет в виду.
«Ла Каталина появилась перед нами в виде гигантского червяка», — ответил он. Выражение, с которым Дон Хуан это произнес, и взрыв смеха, которым отреагировал на его фразу Хенара, развеселили меня. Я хохотал почти до тошноты. Дон Хуан сказал, что Ла Каталина обладает исключительным мастерством и в области зверя может делать все, что угодно. И ее беспрецедентное выступление было продиктовано влечением, которое она ко мне испытывала. Конечным результатом всего этого стало то, что ей удалось увести с собой мою точку сборки. «А чем вы там занимались в образе червей?» — спросил Хенара и хлопнул меня по спине. Казалось, Дон Хуан вот-вот задохнется от смеха. «Я же говорю, женщины эксцентричнее мужчин», — произнес он наконец. «Я с тобой не согласен», — заявил Хенара. Нагваль Хулиан не имел дополнительных отверстий между ног, а странностей у него было не меньше, чем у Ла Каталины. Я думаю, этому фокусу с червяком она научилась у него. Он проделывал с ней подобные вещи. Дон Хуан подпрыгивал, как ребенок, который старается не обмочить штанишки. Когда ему удалось наконец успокоиться, он рассказал, что Нагваль Хулиан мастерски владел искусством создавать и использовать самые причудливые ситуации. Еще он сказал, что Ла Каталина продемонстрировала мне великолепный пример сдвига вниз. Сначала она предоставила мне возможность увидеть ее в принятой ею форме необычного существа, а потом помогла сдвинуть мою точку сборки в положение, которое позволило ей принять эту чудовищную форму. Второй учитель Нагваля Хулиана, продолжал Дон Хуан, научил его, как добираться до определенных точек обширной нижележащей области. Никто из нас не мог следовать за ним в эти точки, но все члены его команды могли. В особенности Ла Каталина и та женщина, видящая, которая ее учила. Затем Дон Хуан сказал, что результатом сдвига вниз является не восприятие другого мира, а измененное восприятие обычного мира. Он виден несколько в иной перспективе. Чтобы увидеть другой мир, необходимо воспринять другую большую полосу эманаций орла. На этом он закончил свои объяснения, сказав, что у него нет времени на то, чтобы разбираться в вопросе о больших полосах эманаций. Нам пора выезжать. Я хотел остаться еще ненадолго, чтобы продолжить разговор, но он сказал, что беседа на эту тему займет много времени, и мне нужны будут свежие силы для сохранения должной степени сосредоточенности.